Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». У каждой хозяюшки должен быть лучший и проверенный рецепт приготовления вкусных влажных маффин. И сегодня это тот самый случай. Обязательно сохраняйте рецепт и приготовьте. Я вам всем желаю удачи на кухне. Давайте начнем приготовление. Сразу включаем духовку. Два яйца и желтки и белки вместе. Добавляем щепотку соли. Сюда же добавляем 8 грамм ванильного сахара. И сейчас нам нужно взбивать с сахаром. Здесь у меня 150 грамм. Минут 10-12. Вот такая нежная масса должна получиться. Пышная, белая, глянцевая. Венчики нам уже не понадобятся. Сюда же добавляем 150 мл молока из холодильника. Смешиваем. Сюда же добавляем растительное масло 80 мл без запаха. Также все смешиваем. Сюда добавляем 200 грамм муки. Мука может отличаться, поэтому добавляйте постепенно. Обязательно просеиваем. Смешиваем снизу вверх. Вот так. Вот так все вмешиваем. Долго не нужно перемешивать, чтобы мука не затягивалась. Сюда же добавляем 10 грамм разрыхлителя и 50 грамм крахмала, кукурузного. Все хорошо смешиваем. Маффины получаются очень нежные, обалденные, просто очень-очень вкусные. Поэтому делайте сразу две порции. Но именно с мукой добавляйте постепенно, потому что на две порции мука соотношение нужно чуть-чуть меньше. Добавляю все 200 грамм. И так чтобы комочков не было, все промешиваем. Масса должна быть вот такая жидкая. Проходимся по дну, чтобы нигде у нас залежей муки не было. Все готово. Посмотрите, какая масса. Отличная. Одну столовую ложку без верха какао. Сюда же добавляю одну столовую ложку молока и немного теста. Все хорошо смешиваем до однородности. Готово. Подготовила 4 керамические формочки. Маффины получаются большие. Вот так смазываем их растительным маслом. Обязательно сдабриваем бока. Если у вас формочки железные, керамические, либо стеклянные, обязательно нужно смазывать маслом. Если силиконовый, то не обязательно. У меня вот такие стаканчики. Я их сажаю. Они прилипают и прекрасно себя ведут. Очень удобно порционно подать. Очень удобно даже на подарок. В коробочку. Они красивые получаются, очень ароматные, вкусные. И поверьте, у вас все будут просить рецепт. Потому что они на самом деле обалденные. Заливаем формочки. Не полностью, потому что мы еще малинку туда будем опускать. И шоколад. У меня получается 4 больших маффина. Что останется, потом распределим. Если вы делаете маленькие по размеру, конечно, вам понадобится больше формочек. И сейчас мы отправляем сюда малинку. 4-5 штучек. Малинка потонет, она сядет на дно и будет очень ароматно и вкусно. меня маленькая крупная. Немного белого шоколада. И сейчас я буду притапливать. Очень вкусное сочетание именно клубника, белый шоколад и вот это тесто маффиновое. Вот так немножко притапливаем. Эти маффины, они трескаются, когда будут готовы. Поэтому сверху мы сейчас сделаем рисунок кофейный. Очень будет и красиво, и сочетание будет изумительное. И сейчас самые обычные, простые, вот такие рисунки. И даже если у вас какие-то погрешности есть, ничего не будет видно. Посмотрите, какая красота. Всякий раз вы можете рисунки менять и у вас маффины каждый раз будут разные, с разными ягодами, с разным наполнением, орехи, изюм. И вот сейчас мы отправляем в духовку, хорошо разогретую, при 180 градусах. Выпекать будем 25-30 минут, в зависимости от того, какого размера у вас маффины. Но нужно поглядывать. Первые 15 минут не открываем духовку, а дальше уже можно открыть и посмотреть. Проверяем серединку шпажкой деревянной. Края так и так готовы. Именно серединку нужно проверять. Видите, сухая шпажка. Они готовы. Дадим немного остыть минут 20. И будем изымать из формы. Так, чтобы они у нас не запотели, мы можем вот так достать их и отставить на решетке. Они горячие великолепно извлекаются. Итак, дорогие друзья, маффины получились очень нежные, воздушные влажные и очень-очень вкусные. Всем настоятельно рекомендую их приготовить. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком. Делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна за обратную связь. Не забудьте подписаться, нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю до новых встреч, друзья, на канале. Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока.